Раді зустрічати в нашій студії нових гостей. Це Аза Голощапова, активістка громадської організації Переселенці Криму та Донбасу. Вона переселенка з Донецька зараз живе у Луцьку. Та Анна Чернова, менеджер проєкту коло друзів із Запоріжжя. Доброго ранку вам. Добре. Ви до Львова приїхали не просто так. Більше того, ви ж тут не один день знаходитесь. У вас спеціальні збори навчання відбуваються по комунікації засобами масової інформації. По суті, ви тут знаходитеся, і ви зараз можете на практиці та показувати те, чого вас навчили, так? Ну так, тобто да, ми можемо для себе лично утвердиться і можливо для наших коллег показати, що не зря ми пропустили три, три дні роботи, но тим не менее, получили отримали якийсь результат уже і можемо применить на практиці. Ну три дні роботи ви на своєму місці роботи пропустили. А тут було теж очевидно, що робота в чому вона полягала, чого ви навчалися? Uh, Но ну, у нас на самом деле очень потрясающий опыт мы смогли приобрести за последние три дня. Сегодня у нас последний, мы потом будем анализировать, как мы здесь смотримся и что мы говорим. Да? Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ну пока uh -huh. все нормально, uh -huh. правда? все окей. Да, вот. На самом деле очень важно иногда тот месседж, который ты делаешь, неосознанный в работе, да, иметь правильно передавать зрителю. А на самом деле мостик вот от общественной организации к конечному потребителю, к зрителю, к аудитории это как раз э, вы уважаемые СМИ, да, печатные, телевидение и так далее и э, иногда ты можешь, хочешь э, передать информацию, но не знаешь как это сделать mm -hmm. да, и очень важно понимать как строить коммуникации первых со СМИ, чтобы заинтересовать, да, ну и построить правильный месседж, чтобы он дошел уже Через цей мостик, через смік потребі. Ну окрім того, що ви навчалися доносити той меседж, ви очевидно, що ще й вибирали ну, тематики, основні та основні посили, які бути. в тому мають. меседжі. Так. Да, да. про що саме говорили і про що вартує зараз поговорити? Напевно, що і про, про історію того, як, як ви тут опинились? Так, да, ну, в основному говорили переселенців. Потому что ну, э, есть мнение, что за два года проблемы переселенцев должны были каким-то образом рассосаться, и люди должны были интегрироваться в местную громаду. Но на самом деле все это, конечно, не так. Вот. Ну, например, в Луцкой, ну, в Волынской области 4200, если я не ошибаюсь, переселенцев. Вот, и 80% из них это пенсионеры и женщины, имеющие детей. Вот. Понятно, что это категория она сама по себе достаточно как говорится в разлыва даже в Украине в нашей стране uh -huh, uh -huh. а если к этому добавить еще отсутствие э, жилья вот то есть живут на съемных квартирах тяжело платить и хозяйка в любой момент может захотеть продать эту квартиру, сменить, и они со всеми этими вещами, со всеми этими лахами, мотлахом, как говорят, да, mm -hmm. вот должны быстренько... Уже лахи вы да, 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 мы И уже есть, знаете слово лахи, все. Да, да, да. Вот, должны быстренько куда-то перебазироваться. У них нет условий таких удобного графика работы, чтобы можно было детей забрать из минимум... садика. Все. Потому что то, что предлагается, супермаркеты, 12-часовый рабочий день, все идут э, люди, имеющие высшее образование, э, э, хороший послужной список идут работать даже уборщицами, потому что этот график удобен для того, чтобы забрать ребенка со школы. А потом постепенно они, как говорится, все равно подыскивают себе что-то такое. И вот в этом направлении мы помогаем. Я являюсь координатором центра занятости винных людей uh -huh. в городе Луцке. И вот. Мы помогаем им решать эти проблемы. Но не очень большая процентность, я так понимаю, из того, что вы рассказываете, людей нашли себя, в за специальность. Зараз. Нет, не очень. Интересно, наверное, такие цены, что первая волна, которые приехали сюда, ну, на Западную Украину, люди это в основном мотивированы, люди это специалисты достаточно угу. хорошей квалификации. Но, скажем так, регион, ну, Волонь, это не тот регион, где востребованы были такие специалисты. Часть из них переехала в другие области, часть устроилась близко к специальности. Uh -huh. ну, вот, то есть, если, например, она работала раньше начальником почты, да, она устроилась там где-то, где, где принимают эти все посылки и все прочее, потому что ее там больше устраивает график работы. Хотя ее приглашали, ее уровень профессионализма соответствует тем требованиям, которые предъявляются. Но она не может позволить себе так работать, потому что детей не с кем оставить. Вот, в, это, в общем, есть много проблем на самом деле, вот, которые можно решать. Частично мы и помогаем. Вот я на организацией переселенцев Крыма и Донбасса, мы пытаемся какие-то проблемы продвигать, какие-то решать. Но их очень много, как на общегосударственном уровне, потому что наше государство, к сожалению, очень мало принимает законов, и те которые, законы, которые принимают, они не решают. Uh -huh. И 20% проблем, которые есть у переселенцев. И мало того, эти законы еще и не выполняются. Местная власть то же самое, оглядываясь на государство, ведет себя ну, подобным образом. Стучи, по крайней мере, вот я говорю да, за Луск. Вот, э, мы стучимся, мы предлагаем, мы обсуждаем с ними проблемы, предлагаем варианты решений. Они э, радостно кивают, но дело очень, ну, по сути стоит на месте. На какую помощь от э, Влада, как залиду помога материальная, ну будь кивают, Не, кивания, не, против, не хочется мне говорить такие вещи, но ее очень мало, скажем так, вот неприятно, да. Валы не смотрится на этом фоне не очень красиво. А какая помощь потребна в первую очередь? А, ну потребна. Ну э, прежде всего это социальное жилье. То есть мы предлагали, мы, особенно перед выборами, мы нашли инвесторов, которые могли бы малокомплектные школы перестроить в общежитие, ну, в социальное жилье, которое бы, во-первых, эти школы бы не разваливались, не стояли брошенными, да? во-вторых, там могли жить ну, те же пенсионеры, те же мамы с детьми, которым не нужно работать в Луцке, допустим, они ну, могут жить просто, не нужно ездить на работу, да, чтобы зарабатывать деньги, есть там, у которых маленькие дети. Вот. Да, да, все, но это настолько все затянулось, что выборы прошли, вот инвестор, который хотел дать деньги, ну уже... Не то есть, возможность была, возможность да. была это сделать, но через то, что не было певных законов и дей с боку влады, это не, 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 не стало? Де, дело даже не в законах, не, не было желания вот такого острова, не было, ну, поддержки. да. По сути, они говорят, да, да, мы не против, да, да, хорошо, да, да, мы сделаем. Нужно было сделать инвентаризацию этого жилья. Мы, наши женщины, активно прошли весь Луцк, нашли все заброшенное. И говорим, давайте, Отстроим. Это же останется в городе. Мы же его, даже если учиться нам отсюда уехать, мы же его с собой не заберем. Вот. Давайте, мы готовы там э -э, убирать, клеить, обои, все. То есть мы активно будем в этом участвовать, посильно. Мы найдем зарубежных инвесторов, которые это жилье ну, превратят в пригодное для проживания. Если у него есть собственник, мы готовы встречаться с этим собственником, разговаривать на, эту, на эту тему. Собственник тоже же выиграет. Ему же не нужно платить, ну, потом восстанавливать это все, потому что мы его будем поддерживать в рабочем состоянии, еще и отремонтируем. Ну, как-то так, дальше разговоров дело не идет. То есть эта тема заговаривается, заговаривается, mm -hmm. и, ну, как-то так. Анна, ну, вы представляете такое объединение «Коло друзей», да? Чем Чи, вы занимаетесь? Ну, вообще, представляю благотворительный фонд «Улыбка ребенка», mm -hmm. и часть нашей работы – это проект «Круг друзей». Mm -hmm. Это, на самом деле, очень масштабный большой проект. Мы реализуем сейчас зимнюю часть, при перед этим была летняя часть. Да, у нас немножко другая ситуация, чем на Волыне, в Запорожье. В первую очередь, отличается тем, что первыми, кто встретил переселенцев и начал им помогать, это местные жители. Они настолько открыто и кинулись, да, там на помощь и столько всего делали. вот. и у нас сейчас решается тоже вопрос со социальным жильем. у нас есть ГИС организация, да, немецкая, которая помогает решать угу. эти вопросы. поэтому мы как общественная организация немножко другие проблемы уже решаем, да. эта проблема Интеграция, скажу такое умное слово, но если по-простому говорить, чтобы мы объединились уже, да, и перестали друг друга разделять: то ли ты местный житель, то ли ты переселенец. Поэтому мы организовываем такие фестивали а, семейного а, типа а, но туда приходят и пары, у которых нет детей, и просто бабушки, дедушки и семьи с, а, роди... это, с детьми. То есть да. фестивали для коммуникации для чего-то а, Это а, такая а, пространство для объединения. Что оно себя представляет? У нас есть активная часть, ну допустим, спортивная, mm -hmm. да, где нужно, например, пройти веревочный лабиринт или так далее. То есть то пространство, где ты объединяешься в команды, и если ты пришел один или вдвоем, то тебе нужна команда из 8 человек, и ты абсолютно с незнакомыми людьми объединяешься и э, участвуешь в эстафетах. У нас есть стоит всегда планетарий, где те могут посмотреть, э, э, что-то новое для себя э, увидеть. Тем самым мы стимулируем у детей желание к дополнительному. На образування, тому що к сожалению, классическая школьная система не всегда мотивирует к самообразованию. Я хотів до вас двох да. до звернутися mm -hmm. за вашими спостереженнями. Дітям легше адаптуватися до нових да. умов. Ну, для детей здесь проще в том плане, что ребенок проснулся утром, посмотрел в окно, светит солнышко, ему уже хорошо, у него хорошее настроение, да, и, к сожалению, родители не так быстро адаптируются, да, но на самом деле, не знаю, поддержит меня ли Аза в этом вопросе, но вот мы тоже реализовывали разные проекты психологической помощи переселенцев, и все всегда они говорили, что это новый качественный личный внутренний рост, да, что ты, у тебя меняются ценности, и ты чувствуешь себя счастливым, когда ты прошел через поле, ты шел ночь, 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 и ты вышел на поле, и ты переступил к черту территории, там, где мирное небо, и ты вдруг обратил внимание, что реально есть зеленые листья, поют птицы, ты стоишь на земле, ты не боишься, ты идешь свободно, ты чувствуешь себя свободным, да, и вот это уже другие люди, которые, наверное, внутри, которые уже не будут такими, как они были, то есть это внутреннее очень большое личное роста и скачок человека внутри и к в ценности? Я, не, не, ну, не, не совсем. То есть, ну, uh -huh. оч очевидно, как бы, знаете, это как пазл, да? Вот я, наверное, другую немножко картинку покажу, uh -huh. потому что у нас, ну, в принципе, э, мы не проводим фестивали для интеграции, мы э, стараемся быть максимально э, активными и полезными членами местной громады, да? Мы вот высадили аллею едности, да, в этом самом. Ну, понятно, что все эти эталоки, мы в них участвуем, да? Мы э, э, организовали работу волонтерского инкубатора, то есть подготовили э э волонтеров для всех общественных организаций, которые работают с сатошниками, да. Вот э Мы организовали мовную школу. Ну, это, это понятно, что это гранта, при грантовой поддержке. Мовную школу, где обучаются дети и наши, и лучан э английскому, и немецкому языку бесплатно. И в принципе, э поэтому можно сказать, да, дети, они легче интегрируются. Дети свободно говорят э на украинском языке. У них нет никаких стереотипов не, не в отношении, в отношении, в отношении, в отношении. Они просто поднимают эту жизнь. По случаю, когда детей дискриминировали, да, такие случаи были, там но их очень мало. Со взрослыми сложнее, потому что, скажем так, я не так склонна радужно все это показывать, потому что человек, который, мама, которой нужно выжить, вот, которой нужно найти работу, все такое, она находится в состоянии стресса и напряжения. Но она, не, ну, она редко обращается за психологической помощью, вот, а скорее всего от нее отказывается, потому что главная мысль у нее обеспечить жизнь своих детей, достой, причем достойную жизнь. Они, они будут бегать. И, и в разные секции их водить все такое, чтобы дети вообще этого ничего не почувствовали, что их жизнь изменилась. А если изменилась, то просто как переехали. Вот. Потому что, ну, понятно, детям не хватает своей комнаты, детям не хватает того всего. Они эти вопросы задают мамам. И мама как могут из этой ситуации красиво выходят. Ну, то у тебя, она проста. Очень и нужно Потрібна поддержка всех людей для переселенцев, чтобы да, их нормально да. с и... безусловно, потому что я же говорю, что вот когда мы вот, говорим о том, что приехали мамы и часто звучит вопрос, а где же отцы этих? Детей. На что мне приходится рассказывать. Но вообще, в принципе, в Донецке было большое количество разводов, потому что женщины, они у нас имели возможность устроиться на работу и зарабатывать хорошо. То есть если по каким-то причинам семья не складывалась, не будем говорить или плохого о мужчинах и все что угодно, то женщина спокойно могла развестись и содержать своих детей, работая. Да, тяжело, допустим, много, но она могла обеспечить им достойный уровень жизни, поэтому... Э очень самостоятельно у нас дончанки были такие, да. Потом часть семьи распалась по политическим убеждениям, и это тоже правда. Надо как, не закрывать на это глаза. То есть папа остался в Крыму, он считает, что ему там хорошо, и все нормально, он там и сильно не напрягается, и не работает, может быть, как угодно. Все. Алименты от него получить невозможно. Ну, или, ну, или в Донбассе точно так же, да, та же ситуация. Вообще, он никакого участия в жизни детей не принимает. Вот его вообще найти невозможно. Мама не может получить ни алименты от этого папы, его никто не найдет, ни помощи от государства, потому что папа де факто был. Она же не мать одиночка. А в реальности не получается матери-одиночки, и понятно, поэтому эти мамы нуждаются в поддержке. Им нужно на кого-то опираться, скажем так. Но в то же время они очень позитивны, очень настроены проукраински. потому что те, кто приехал на Западную Украину, понятно, они сделали свой выбор осознанно. Вот. И, в общем-то, я могу сказать, что действительно многие из них находят себя в новых этих самых условиях жизни. Ми, коли слухаємо, чесно кажучи, таких активних людей ми розумієш, що в тій країні ніколи не можна нікого поставити на коліна по-друге, Ті люди дадуть собі завжди раду. В мене так склазу. Ви почали розповідати, що ви робите в Донецьку, в мене таке, складає, що, ви, що ви робите в Луцьку. В мене таке враження, що ви робите часом більше, ніж самі лучани роблять до того міста. Ми наразі не коментуємо це. Ми просто дуже дякую вам за вашу. Я, я, я просто хочу сказати, що от завжди відмечали і буду говорити, нас місцева громада нас дуже очень добра ну, На Волині живуть дуже добрі милосердные люди. И там. там забыли, украине. Да, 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 да. Да. Вот, и запорожцы. и хочу сказать, что там очень активная молодежь. Вот мне очень нравится. Она вот там столько много сейчас различных молодежных общественных организаций. Понимаете, угу. вот. Может быть, люди нашего поколения они как-то спокойнее и, и не так активно принимают участие вот в общественной жизни. А молодежь она очень активна. Она м хочет строить новую Украину. И, и даже приятно, что дети наши, которые приехали, они подключаются к этой. Жизні і ну тось тобто, діти інтегруються быстро. це дуже приємно. Дякуємо вам за розмову. У нас в студії була активістка громадської організації Переселенці Криму та Донбасу Аза Голощапова та Анна Чернова, менеджер проекту коло друзів із Запоріжжя. Ну, ну, ну у нас буквально тут вся Україна представлена за столом. Я єдиний львів'янин, між іншим а Оля з Рівного. <світ> тому далі дайте мені подивитися про свій Львів. Якесь відео.